Я хочу включиться из Краматорска у нас Анна Верещага, как раз жительница Краматорска. Вот вы слышали слова Сергея Соболева. Сегодня же был митинг в городе. Да, сегодня был добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Всем присутствующим в студии. Сегодня был митинг в городе Краматорске. Честно вам скажу, испытываю огромные эмоции, которые переполняют, чувствуют. Поэтому возможно покупать немного эмоционально. Ребята, это здорово. Видеть, когда в родном городе, несмотря на выстрелы, несмотря на, скажем так, странные лица, появившиеся в городе, выходит масса людей с флагами нашей родной страны, с государственной символикой. Это при том, что ни на одном государственном здании в нашем городе последнюю неделю не осталось ни одного флага нашей страны. Везде триколоры либо флаги так называемой Донецкой независимой республики или народной, как они ее там называют, мне совершенно все равно. Нас вышло много. Мы вышли радостные, счастливые и улыбчивые. Мы вышли для того, чтобы показать, что Украина едина. Донбасс — это Украина. И никто не посмеет, в частности, в нашем городе и по большому счету в нашем крае, говорить нам, что нам думать, на каком языке говорить и что делать. Мы не побоялись и это прекрасно. На противоположной стороне, я думаю, на видео будет видно, стояли сторонники, я не знаю, как их назвать, этих людей, которые стояли на противоположной стороне. Они в нашу сторону допускали ну, не просто некорректные фразы. Это был сплошной мат, это были броски яйцами. Потом, через какое-то время, минут 30-40, после того, как мы собрались, им подвезли триколор российский. Они продолжали кричать, это были угрозы в сторону стоящих на, на противоположной стороне людей с флагами Украины, были угрозы, что вот подождите, придет вечер, мы набьем вам все морды, мы вас выловим по одному. Мы не боимся, нам не страшно, мы в своей стране. Хочется отдельное спасибо сказать, несмотря ни на что, несмотря на последние события, на, честно скажем, слив городдела, который понимают все горожане, что городдел наш Краматорский, был просто слив.